Когда ракурс камеры смещается с рукояти на часть из уру металла, мы можем заметить две строки рун. На верхней слева направо 8 штук, и если мы не ошиблись, то там гравировка из следующих символов: Зиг, Тир, Райда, Эйхвас, Ниит, Грифу, Лагу, Хагал. А на нижней строке, которая состоит из 5 рун, Ур, Винья, Лагу, Адал и Райда. Если вам интересно узнать, что закодировано в данном послании, а также услышать небольшую теорию о том, как Танос повлияет на Тора в его 4-м сольнике, то поддержите данный ролик пальцем вверх. Как только данный разбор преодолеет отметку в 5000 лайков, то мы почти сразу же выложим дополнительный ролик по обсуждаемому тизеру. Круто? Круто. Очень круто.